И что? И после этого я принял буддизм и ушел в горы. Так, так. Так, что мне говорит? Греплинг... грейплинг. Блин, тихо, уже на серьезную волну схватил. Грейплинг – это та же вольная борьба, тоже же дзюдо, только все вместе. Там можно делать болевые удушающие, также бороться в стойке, в партере. Это разновидность всего подряд. Там стойка из вольной борьбы, из дзюдо, партер, из джиу -джитсу и сам Бог. Вот, все подряд. Да бред понес. Так, подожди. Как мне еще? Боремся, да? Так, что мне, как мне сказать? Скажи, грейплинг это... борьба на Как я должен это сделать? Ладно-ладно, все давай. Как, грейплинг это начинается? Грейплинг это... Здесь а а хорошо, что не в прямом эфире. Так, подожди. Как на Гавайях успокойся? Не тебя блин.

Который включает в себя все стили борьбы. Частично. Почему вот его нельзя было позвать? Посмотри, как он рассказал. <таспорщий> да, До свидания, телезрители. <таспорщий> и, <в> принципе, <таспорщий> так, как Грэплинг это? там? Да нет, вы с него. Все, хорошо, я все понял. С него, с него. Если все равно режет, так что без разницы. Грэплинг – это та же вольная борьба, только с болевыми удушающими. Включает в себя элементы из дзюдо, самбо, из всех видов борьбы. Самый универсальный вид борьбы. Извините за тавтологию. Не, подожди.